А это пример еще одного поскребыша. Это шипороза. Я ее называю. Тоже надумала зацвести. Торопись успеть. Успел зацвести ателла. Бузульник. Яркий, насыщенный, оранжевый цвет. Первый раз в жизни у меня такая морковка. Натуральная морковина. Они такие, как у меня были крысидюли. Вот весь мой урожай моркови натской. Не очень много, но зато ровная первый раз в жизни. Сегодня 20 сентября. Достаточно тепло, но очень-очень сильный ветер. Бедный Девисил. Уж его и так, и эдак мнет и качает. Вот он, бедняжка. Я не знаю, какая. Очеренкована в Ундальснесе. Антошка, Антошка, пойдем копать картошку. Антошка, Антошка, пойдем копать картошку. Нет, вот он король. Вот король. 242 это дронинг. 238 и кронпринц 196. Это результаты предварительные, поскольку картошка не вся выкопана. Вот зацвела скугастер. Но бутонов много, но успеть, конечно, не успеет. Жиденько. Этот красавец уйдет в зиму, не показав себя во всей красе. Сегодня 25 сентября, цветник за Ботхюсом. Здесь растет золотарник, он растет много лет. И каждый раз он практически только-только успевает зацвести. Ну и то не всякий раз. Раджерсия, она совершенно не терпит никакого мороза, никаких отрицательных температур. Вот так сейчас она выглядит после первых морозов. Небольшого минуса. Сегодня 3 октября. Ночью мороз был ниже 5 градусов. Живем на севере, знаем, что пора. Но все равно в душе какое-то неприятие, отторжение, нежелание зимы. Прудик замерз. Эти растения, которые я закопаю в картофельное поле, часть уже закопана, но не все успела. Все как-то неожиданно. В этом году не стала подрезать можжевельник, равнять его. В этом году какая-то тема натуральности, разболтанности, лохматости.
Сейчас очень тихо. Черемуха все еще зеленая. И Аляска-пиль тоже. Рябина начала терять зеленую окраску. Начали снимать хмель. Там наверху. Может быть, оставим на зиму. Как напоминание о лете. Лето закончилось очень быстро. Очень многое не успела я сделать. Бедняжка цимицифуга так и не успела зацвести. Трист. Вот так выглядит бочка счастья. Надо будет пригнуть малину к земле. Кто знает, какая будет зима. Проект «Погреб» также остается незавершенным. Ничего в этом году я не делала. Хоть и лето было хорошее, но времени не хватило. Уйдет так под зиму. А вот неожиданный привет из лета. Все замерзло и находится в воде. Красоте. Преимущественно коричневые цвета выходят на первый план. В этом году решила большинство растений просто часть закопала в картофельное поле, но очень многих сложила просто вот сюда, в этот ров между дорожкой и стейнбед. Вот их достаточно много образовалось. Надо что-то с этим делать, надо их куда-то высаживать. Но пока они растут в горшках. Это в основном ивы, Аляска-пиль, рябина, корнель, дерен и многие другие, ревень. Ну вот еще одна бочка счастья, в которой я посадила Аляска-пиль. Ну, выглядит не так, чтобы уж и плохо, на мой взгляд. Надеюсь, что зиму... Она одну зиму пережила, ива, которую я сплела. Это Аляска-пиль. Это еще одна ива, тоже Аляска-пиль. В прошлую зиму она была первогодка и достаточно обмерзла. Не знаю, как переживет эту зиму. Аляска-пиль очень подходит нашему климату. Как говорят люди, инсталляция. Почему-то у рябины в этом году нет яркого желтого, оранжевого цвета. После зеленого листья сразу приобрели коричневый цвет. Странно. Практически то же самое на этой рябине. Начала подготовку к зиме. Укрываю тех, кто маленький, посаженный в этом году, или просто южанин. Я срезала пижму, и этой же пижмой укрыла тех сомнительных жильцов моего сада-огорода. Вот этим сейчас и занимаюсь. Вот здесь персикария. В прошлом году она вымерзла. Еще раз попробую сохранить ее. Укрыла листьями и пижмой. Посмотрим, что будет к весне. Когда уже ничего нет, когда уже все отцвело или замерзло. Нежные, бледно-бледно-розовые. Вероника Аструм.